Арсений Сергеевич, здравствуйте. О текущей эпидемиологической ситуации и о ситуации с паводком в нашей республике. Доброе утро. Что касается эпидемиологической ситуации с новой коронавирусной инфекцией, она по-прежнему остается напряженной. За последние сутки у нас 35 случаев выявлено инфицированных. Из них 33 город Якутск и по одному в Алдане и в Намском районах. Если говорить об Алданском и Намском, это контактные лица ранее заболевших, то по Якутску 33 случая, это, конечно, немало. И хочу сказать, что в целом, конечно, мы видим, что это в основном корпоративные заражения, когда внутри коллектива идет заражение, и внутрисемейные. При этом за последние сутки 28 человек полностью выздоровело и выписалось. Уменьшилось также количество крайне тяжелых больных. Их у нас было до вчерашнего дня 10, сейчас уже 7. Мы все-таки испытываем определенный такой, видим положительную динамику в состоянии некоторых из них, и мы надеемся, что выздоровеют все. Хочу также особо отметить, что проверка, скажем так, соблюдения режима самоизоляции теми лицами, которые ее должны соблюдать, в первую очередь контактные, приехавшие из других регионов, показывает, что порядка 25% все-таки режим самоизоляции нарушают. Это, конечно, может привести к очень печальным последствиям. Здесь жителям Якутска, в первую очередь, надо все-таки, несмотря на соблазны выйти на улицы, посмотреть ледоход и так далее, все-таки воздерживаться от этого. Ледоход приходит каждый год, и в следующем году он придет так. Ничего в этом страшного нет, если в этом году не посмотреть. А скопление народа, оно может, конечно же, привести к случаям массового заражения, чего бы не хотелось по Якутску именно видеть, так как для снятия ограничительных мер по Якутску нужно, чтобы количество заболевших каждый день уменьшилось, там было гораздо меньше 10. Пока, к сожалению, еще раз говорю, 33 случая не позволяют нам режим с ограничительных мероприятий по Якутску смягчать. Также вчера поступило наконец-то решение Министерства просвещения Российской Федерации. ОГЭ в этом году для девятиклассников будут отменены, и результат пойдет именно по результатам той учебы, которая у них была в течение года у девятиклассников. Что касается ЕГЭ переносится, но пока сроки проведения ЕГЭ они еще не сообщили. Причем ЕГЭ будут сдавать именно те выпускники, которые хотят поступать в высшие учебные заведения. Те, кто в этом году не планирует поступать в высшие учебные заведения, могут ЕГЭ сдавать уже в следующем году. И, соответственно, мы надеемся, что и сроки приемных комиссий в вузах страны, они тоже будут продлены. Что касается паводковой ситуации, то сегодня у нас основной ледоход идет по линии в районе Якутска. Вчера был достаточно серьезный затор, связанный с тем, что лед от Кангаласского мыса практически до Намцев был такой неподготовленный, толщина его достигала там свыше метра, 1,10 м, 1,20 м местами. В результате нашего утреннего облета мы приняли решение о подрыве ледовых заторов. Вчера вечером был первый произведен, ночью под утро был второй подрыв, и сейчас произведены два подрыва, третий и четвертый, как раз все в районе от Кангаласского мыса где-то до Идейцев. Мы видим, что движение льда началось, льдины большие, которые были затором, они все-таки начали двигаться. Видим, что идет уже стабилизация уровней по Якутску, она, по крайней мере, не растет, а уже немножко начинает падать, начинает прибывать уже в районе Идейцев. Это говорит о том, что все-таки накопленная масса воды, она все-таки уже позволяет после проведения взрывов надеяться на то, что ледоход двинется, и дальше он пойдет все-таки без таких серьезных проблем. Что касается других рек, и Алдана, и Вилюя, то особых проблем там нет, ситуация под контролем. Везде оперативные группы МЧС с участием республиканских ведомств, республиканских спасателей работают. Единственная просьба, конечно, к жителям, в первую очередь к охотникам, очень внимательно относиться к предупреждениям, которые МЧС регулярно отправляет и сообщает. Мы вчера облетали, видели прямо брошенные уже на островах машины, из которых люди, судя по всему, эвакуировались достаточно быстро и так далее. Конечно, таких вещей делать
делать не надо. Так, ну и подвергать свою жизнь опасности, рисковать ее, конечно, крайне неразумно. И надо понимать, что каждая эвакуация людей с островов, в первую очередь, еще раз говорю, охотников, это всегда достаточно большие расходы для бюджета. Вот. И ответственность за расходование этих средств потом может быть переложена на тех лиц, которых как раз мы и были вынуждены эвакуировать. Поэтому берегите себя, не подвергайте свою жизнь опасности во время ледохода, соблюдайте все требования безопасности. Спасибо. Спасибо большое. Это был брифинг главы Якутии. Оставайтесь с нами.